Это люди, которые вы, люди, которые тебя окружают. Потому что кто-то говорит, что деньги это важно, кто-то еще что-то говорит, что это важно. На самом, важ... Само... На самом деле самое важное это человек. Это люди, которые тебя окружают. Знаешь, хотелось бы такую маленькую притчу. Разговаривает отец с сыном, а у сына появился новый друг, и сын говорит, папа, у меня такой крутой друг, я там вообще, он готов жизнь за меня положить. Ну, а папа, как мудрый человек, говорит, ты знаешь, э, он не хороший человек, он плохой. Ну, как ты так можешь говорить, он такой классный, он там все. Он говорит, ну, можешь проверить? Он говорит, а как? Говорит, можешь э, взять, э, ну, говорит, возьми просто... Убил, ну, короче, убил он козла, положил его в мешок, приходит к, к своему другу ночью, в два ночи звонит в дверь, говорит, друг, я убил человека. Помоги мне. Меня сейчас там милиция может схватить, помоги мне что-нибудь сделать. Друг такой, а, нет, иди отсюда, иначе еще у меня будут из-за тебя проблемы. Кто-то отец ему говорит, ну что ты сделал? Да, говорит, что, говорит, мой друг отказался от меня, не захотел мне помочь. Отец говорит, ну вот видишь, я же тебе говорил. А сын такой говорит, папа, у тебя есть настоящий друг? Он говорит, да, есть. Он говорит, а можешь доказать? Он говорит, хорошо, говорит, пойдем. Они берут этого же мертвого, козла или там этот же мешок, приходят, звонят в два часа ночи э, к отцовскому другу, выходит мужик. Говорит, Отец, ну дядька ему говорит, друг, помоги, говорит, я убил человека, говорит, помоги, говорит, мне спрятаться, помоги мне, говорит, решить, потому что, говорит, сейчас может быть полиция, сейчас может быть проблемы. Этот молча разворачивается в квартиру, выходит с пистолетом, стреляет несколько раз в мешок, говорит, не ты убил человека, а мы убили человека. Так выпьем же за таких друзей, которые бы были с тобой до конца, и в радости, и в горе, чтобы... Э,

ну вот знаешь, как бы стекло. Тинь-тинь. Не знаю никуда не. А, то кто-то. Ты там тот, который не знает. Я думаю, Алина не знаю. А, Алина. Что там Алина не знает? Алина все знает. все знает, Так, Алина? Присаживайтесь. Присаживайтесь, ногах правды нету, в попе тоже, но хотя бы ноги не болят. Поэтому берегите ноги, пусть ваши копы будут чувствовать себя сухо и комфортно. Патня Алина. Прошу. Кто там? Так, ТВЕ, ТВЕ. Алиса, добрый день. добре. Ну, На самом деле хорошо, Даша, что ты ешь, что ты есть, ты не можешь не есть. Дашь? Давай, садись сюда. У нас Есть не нет. хватает стульчиков, так что... Дашь или не дашь? Тебе вот сюда вот. да, да. тебе хорошо Не, не надо, давай. ну. Не как не. принцесса с сегодняшнего вечера. Сейчас будет супер селфи у нас. На вытянутую руку, без палки. А ну, давай давай Не Не двигайте меня. А смотрите все сюда. О -о -о! плюс съел. Поу, друзьяки. Сейчас. Три. Все. Увиховечились в веках. мы. Классно, спокойно, по-домашнему, с со светами, соплями. Так, так давайте. Фу, А, да. а, да. а с нежной будем, будем тост а Шо, Рей, следующий. Ну можешь так, третий, давай третий. За любовь что ли? За морковку. За морковку. Как это не цокает? За морковку, для Ты, ты на Все-все, а хватит. <с <с

о, что А, -а, -а что он перебивает я тебе уже в принципе сказал слова Любив в твой день рождения, в среду. Пожелал, чтобы окружали только твои близкие, любящие тебя люди. Желаю тебе быть любимой и быть любящей женщиной. Чтоб тебя... На! Засели на руках! Восемь! Восемь! Восемь детей! Чтоб на руках! Восемь как-то много, ну... но... Нормально что-то. Давай начнём. А ну знаешь, молодец. Спасибо. Зато наестся. Зато наестся. Потому что трудный день. Окей, окей, окей. А это так и нормальный... Не-не, не нормальный. В Украине. Это нормальный. Nie, po prostu taki poważanie czy taki normalny. No, szczotek, tak. Korzen, tak. tak Jak masz 20 lat i nie masz żony albo męża, to już jest tak, za późno. <grym> <grym> no, to, tak. to jest to zapadkowe. Nie, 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 ja to po prostu nie wiem, dla mnie jedyny taki szczotkorzeń, tak po <grym> swoich poważaniach daje, daje, tak, i normalnie. jest normalne. Oh, tak, tak. polskich ucha, czarne indycje. Nie wiem, nie wiem. Dożynie, każdy chce każdy dożyn czy Нет, она просто сейчас до этого начинает, когда все пьяные, она сейчас все-таки душевная, да, и все равно... кушать кушайте, сама хозяюшка тепла. коробку только у того купила, упаковала. Я бы тоже с сделала. Свернул бы дерево Разукрасила. Ну и Спасибо. не хочу говорить последнее, а скажу крайнее. Тост, крайнее. Крайние красноречивые прекрасные слова. Хотелось бы выпить этот чудесный шмирдяк, мутняк. За твоих родителей, за тех, которые подарили нам такую прекрасную девушку, которая отображает солнце, которая символизирует радость, которая показывает пример успеха. Спасибо твоим родителям. Передаваем привет, низкий поклон от Матеуша. Да. Ну и от всех нас. Действительно, просто цените, дорожите родителями, потому что это те, которые вложили вас, те, которые не предали вас ни разу, хотя, может, вы обижались на них, но пусть Бог даст им здоровья, укрепит их и поможет. Да. И видя тебя, твои повадки, можно сказать, что они действительно эталонные родители, потому что они вложили в тебя, наверное, все э свое тепло, всю свою любовь, и ты прекрасный экземпляр. Занесенный на классную книгу. Давай без пяти копеек за тебя. Спасибо. Не, не, И за родителей. У меня еще, горят только в слове. Мне, мне просто это не, не очень привычно, все слушать и слушать и слушать. Мне хочется да. вам сказать то. Привыкай что -то. давай, Конечно, не привыкай давай. Мне <с можешь мне, все равно мне приятно. Но ты уж все кусочек. уже, же не дашь похуже? Но то трошки еще. А не здесь здесь делом? <свят> да, перейти. <свят> что там ну, в басках в кабинете замутим? Дробим шесть. Да что хочешь? Не, не сегодня. Ну что-то ж можно Координатор а там совсем. Да, там классный для координатора. Не, ну то такие, то вон. А что у них все было? Комнату для приема пиши. Ну? И алкоголь. Там холодно. Дуже холодно. Там одно, одно, там не знаю тут два, но тут два же, а еще нет ферр, боже ужасно. Не, ну там такие файны, как бы нет, мне нравится там так уютно. Холтер. О, слышь Холдершна. Так, так. Двеш там. Натис. Я не помню. Натис там будет мешкать пятис. Кто ты межко? Кому? Hmm. <tłagreng> ja ma w tym żeby który jest w tym kraju. Ja, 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 Nie ma w tym kraju. Nie ma w tym kraju. Nie ma w tym kraju. Nie

Тут вступает Чика моя. Давай, мать. Дашки зачитать, Чика. Мать запевай! Чика. Чики, брики. Объясни, что такое Чика. Ну я знаю. Ну, ты веришь? Тут мать говорит, говорит, Дашки, он не возьми. Хоть не сладно и не ладно, пани Ира. Да ладно. Не, можно да, я как человек новый, но так наблюдаю, да, совсем не смотрю, все такие интересные личности вообще здесь, и хочу тоже такое восхищение, да, Дашенька, ты насколько такой светлый человек, знаешь, ну, такая красивая девушка, да, но считается, что многие они такие, ну, немножко избалованные, да, вот какие-то больше себя любят, а здесь вот ты встречаешь человека, который отдает людям больше, ты видишь, ты направлена на дачу, на помощь, это, ну, вообще, знаешь, вот, эталон чего-то такого, вот именно светлого, да, светлого. я вас тем английским, я сижу и слышу, когда ты разговариваешь, и когда иностранцы говорят, боже, какой прекрасный английский, но комплименты тебе я думаю, боже, какая умничка, все так знаешь, вот столько может, Так что за тебя неси этот свет в мир, да, пусть больше будет таких вот хороших людей. Спасибо. Спасибо большое. И ура. Пизда одна, пизда одна. Ой, накормила. Ну пусть снимет, пусть снимет. Я только когда в чужой стране, такие вот приятные моменты, изрушаемые, да, для украинцев, но для своих... Поснимаем, опять же. Попался. давай Да Давай Каранча, гаранча да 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 Когда плясать поймешь? Что, ты голубой? А, а, а ты думаешь, так только голубые танцуют? Откуда ты знаешь? Ты ходишь в этот клуб? Когда тебе... Знаю. Ты ходишь в этот клуб, который на воле находится? Ай, салют! Давай, он снимай, ребят. Какую ты куда хотел музыку включить, послушать? Ребята, вверх, Опотеж. на фоне. Мы